Миша, я знаю, что вы занимаетесь стрельбой из лука, и вот хотелось бы поинтересоваться у нас, у вас вы понравилась ли вам эта встреча и что конкретно понравилось, либо же не понравилось? Ну, встреча понравилась, вселяет некую надежду, потому что вот у нас в стрельбе из лука все очень, у нас все очень давят, очень трудно вообще заниматься этим спортом, очень мало лучников, ну все очень плохо, поэтому встреча такая оптимистично вселять надежду. А так как Вы действующий спортсмен, Вы слышали вообще о таком человеке, как Дмитрий Булатов? Нет. Никогда не слышали. Хорошо. И э, на встрече была представлена реформа, которая была предложена Дмитрием Булатовым. Как вот Вы к ней относитесь? Положительно, отрицательно? Ну, все же лучше, чем ничего, но в связи с тем, что... Нас все очень давит, я очень как-то пессимистически на это смотрю и ну, не вселяет уверенности. Негативный отзыв. достаточно хорошо, спасибо большое.